Всем привет, и с вами Бургер. Как сказала бы нейронка, у нас горячие новости прямо с бета-теста. Но не буду так размусоливать, как текст нейронки. И просто расскажу вам, что вышло с бета-теста, что нас ждет в этом обновлении. Это уже 14 по счету. Начнем мы, конечно же, с офицера. Самое обсасываемое сейчас, наверное, на форумах, в нашем чате тоже. Заходите, подписывайтесь, общайтесь, обсуждайте там. Ссылочка в описании будет. Также в конце видеоролика. И этот офицер вызвал большой резонанс, потому что люди не были готовы, что ставят что-то такое анимешное в мужскую серьезную игру, потому что в основном тут такой взрослый интеллигент играет. Есть такие звездюки, как я, но это малый процент. Мы не берем это все. Все ждали каких-то офицеров жестких, ждали на море, это было в предыдущем обновлении, ждали на артиллерию, возможно, офицера. Но вот у нас выходит кошка-девочка. Такая вот заигрывающая. С первого навыка начнем обсасывать ее, и тут она дает 2000 коэффициента урона. Это ни хрена себе. Она у нас для танков, для вертолетов, для Мауса, но это на любителя жесткого. И также наносит урон по области. Сейчас зачитаю вам правильный, то, как это должно быть на самом деле и как это будет работать. Она наносит 4 врагам в радиусе одной клетки, не 8, как это сейчас написано, это поменяют. Она наносит 4 врагам в радиусе одной клетки от себя 450 коэффициент урона. То есть вы группой на группу схлестываетесь, у вас этих офицеров куча. Ее стоит куча юнитов, и все они вокруг себя дополнительно вжаривают. То есть, как негр даже, это будет получше. Хорошо, что мы не на Твиче. Как пламя, который мог бы дать у нас 350. Ой, который мог бы дать у нас в рядом стоящих по 700 коэффициента. Ну, грубо говоря. Она так дает в одной клетке от себя. То есть это нужно вплотную в совсем ближних боях. Прям вот жестко вкатывать. Наверное, на МБшку будет хорошо. На самоубийц, ЛТшек и на вертолеты. Кто как играет, то где у кого своя тактика. К примеру, в эпике, думаю, это будут делать МБшки, ведь не будут вкатывать в Кать. А дополнительно давать 450 урона в Катю. Это довольно-таки хорошо. Второй навык у нее это бонус к усилению обычных атак. Вот, то есть для МБшки это подойдет, они настреливают свою пушечку и неплохо. Ну и к устойчивости обычных атак, то есть чтобы не умереть от первых 2 секунд от Кати. Здесь у нас криты и сопротивление. Куда угодно это сейчас пихают, чтобы игроки играли по-разумному, не только используя огневую мощь, хп и что-то такое простое. То есть чтобы взвешивали шансы, криты и играли как-то более, наверное, вдумчиво, они хотят уже перевести к этому, чтобы было больше механик, больше разнообразия и больше подход к разной аудитории. Тут, в принципе, то, сколько это дает по 15 к криту, 15 сопротивления можно взять на любой юнит. Это хороший доп, это можно будет выкачать. И она дает 4-м навыком коэффициент щита. Этот на щит дается раз 4 секунды. Ой, на 4 секунды раз 45 секунд. Во время боя только против юнитов. Против базы оно не работает, не засчитывается и сразу снимается. Так что она подходит только для игры в поле, только для групп и схваток. И ее ульта при пробуждении дает новую нам функцию. Это вампиризм. То, что более понятное и много кто слышал. Отсасывает и забирает себе. Очень подходящий под ее образ. И она будет помогать сражаться против донатеров. О боже, и это свершилось. Донатный офицер помогает сражаться против донатеров. Да, она будет в баре, и почему против донатеров? Потому что
Она снижает и срезает у них сопротивление и интенсивку у вражеского юнита по 20%. Это через накапливающийся эффект до 5 раз. И получается, если у противника на 50 интенсивки больше, чем у вас, то еще на 50% срезает. Итого 30%. Вау. Перейдем к еще более интересному. У нас изменения в чате. У нас есть новые иконки. У нас есть у нас есть реакции, которые я не могу поставить. Поставили. Смотрите, вот они, сердечко и еще что-то. Сейчас мы удерживаем, мы можем копировать сообщение впервые, можем ответить, можем пожаловаться на сообщение. Прям вот тут, не нужно далеко бегать, искать разработчика. Он написал слишком грубое слово в мою сторону. Нет, теперь это все быстро, удобно и прямо на месте. И также в действиях у нас пока что 2 реакции. Думаю, у донайтеров их будет 102. Куда без этого. У нас появилась кнопка перевода всей страницы. То есть, если вы играете во вьетнамском альянсе, вы русский, вы донатите. Обязательно на фокус то, что вы донатите. Потому что эта функция разблокируется только при донате. И вы сможете перевести сразу всю страницу, вот весь чат вот этот будет сразу у вас на русском. Также отдельная страничка под перевод, все, что вы переводите, будет сюда ссылаться. Я предполагаю, что это работает так. Ну и должны были исправить все баги, которые насоздавались. Также по донатерам, куда без них, у нас будут появляться титулы. Титул — это эксклюзивные визуальные значки, которые покажут вам всем крутость на поле боя. Что здесь батя, условно говоря. Они будут светиться в профиле, они будут в рейтингах, в отчетах и куда только смогут, туда и запихнуть. Предполагаемое место это вот тут вот под силой. Пока точно непонятно, но не загружается. Такой вот у меня прямо бета-тест. То есть они не только скинами баз хотят запугать, чтобы показать, кто здесь крутой, кто здесь донатеры и жирные котлета. То есть вот такими скинами. Нет, точно нет. Ну, что-то типа из последних донатерских скинов, таких вот классических. Эмблемами, которые тоже есть такого у жирнющих донатеров. Они хотят еще и добавить эмблемы, которые будут впихиваться везде. Эти титулы всегда можно откатить к визуалу прошлых уровней, если они вам нравятся больше. То есть, по идее, их прятать. Еще пока непонятно, как это будет визуально работать, посмотрим позже. Титулы можно будет прокачивать, выполняя условия. Какие-то условия нужно будет выполнять. Нажали апгрейд, и значок стал еще красивее. Возможно, это понесет какие-то характеристики по типу интенсивка, еще что-либо в этом духе. Ну и из ивентов у нас будет ивент бинго и новые скины. По поводу бинго тут ничего такого. Возможно, добавят, скорее всего, добавят 5-звездочных... Ой, я говорю все, простите. Добавят морские чертежи в ивенты, 5-звездочные карточки в ивенты. То есть еще и морские. И мы сможем корабли еще лучше залутать спустя 1,5 года. И интересненько, у нас легендарный, получается, зал Персии. Добавится эпический скин, хрустальный панцирь. Пока я не могу его посмотреть, и на бета-тесте и визуала его нету. И добавит скин ПВО, бушующая волна. Так понимаю, это что-то будет такое яростное, будет что-то интересное. Но круто, что добавляют наконец-то скин на ПВОшку. Много кто ей играет против самолетов, особенно сейчас. Ну и авианосцев. Кстати, скорее всего, он будет следующим в скинах на воду. Потому что у нас был корабль на... скин на корабль русский танковый, на американский для атаки баз, и вот ПВО защитник. Скорее всего, следующий будет
либо подлодка, либо авианосец. Тактика. У нас добавится тактика. Вы сможете теперь прыгать куда угодно. Практически. Это будет чуть-чуть ограничиваться. Теперь вы сможете десантировать 5 своих сухопутных войск. То есть взяли, выбрали... Давайте что-нибудь поставим. К примеру, вот у вас все в артиллерии будет. Взяли, поставили и полетели в свободную территорию. Либо же на союзников, либо же на свою деревню. То есть, не тратя свой основной перелет, вы можете перекинуть свои войска. То есть помочь этим же сделать срочный сбор. Кто активный альянс, они этим жестко воспользуются, смогут открыть, воспользоваться и всей кучей перелететь. Так что советую понакопить вам тактику и открыть это. Также после перелета, то как вы приземлились, у вас будет плюс 10 к интенсивности урона на 5 минут. По прокачке дальше у вас будет регенерация по 10% хп в секунду вне боя. И получите огромный самовосстанавливающийся щит. Как это будет, показать я вам еще пока не могу. У меня на бета-тесте почему-то это все не отображается. Прошу прощения, конечно. И также при прокачке вы будете меньше тратить энергии на это все. Оптимизация Гавайев и золото поле боя 4. Вот это, что сделали первый шаг на путь новичков, недонатеров, тех, кто вроде и не так давно пришли, но и еще не могут ни рыба, ни мясо определиться между серебром и между золотом, где в золоте уже жесткие типы, там есть 400, 500, а в серебре слишком маленькие 200. Ой, точнее даже 100. 100, 200, там до сих пор такие игроки играют, и я давно в этом мире не бывал. И не понимаю, почему игроки на 100 миллионов до сих пор долго засиживаются, особенно на старых серверах. Но это ладно. Разработчики молодцы, классный лайк за то, что пошли на такой уступок и сделали. С 21 марта это стартует, золото 4. То есть получается на неограниченный театр это все начнется. По КВМ сделали ускорители открытия регионов. Более динамичный старт теперь будет. В зонах ближнего боя можно будет залутывать награды каждые 2 дня за удержание центральных зданий. Некоторые старые бафы убрали. Какие именно, я по переводу сейчас не вспомню. А зоны деревень у точек доступа расширили, чтобы помещалось больше игроков. Прочие мелочи. Также с 6 до 9 юнитов в отряде морском в группе увеличили. И сделают новый скин базы. Дворянское поместье. Что это, посмотрим позже. Пока что у меня тоже этого нет. Он на танки войска, скорее всего, что-то типа как подарили на годовщину нам, потому что там процент довольно-таки маленький дается. Ну и напоследок хочу вам сказать то, что надеюсь, как можно скорее ведут чат с улучшенным интерфейсом, с его работой, потому что я очень устал общаться с вьетнамовцами, которые могут только в Дискорде, а это нужно отдельно переводчик открывать, и которые что-то быстро пишут, что-то быстро делают, координация не такая налаженная, и при этом еще сообщение не отправляется по 5 минут. В этом и идет проигрыш в битвах. И интеграция о Альянсе. У нас случилась запалка в чате, у меня взяли насмех куром. Типа, сможешь сделать рекламу, типа, показать, что наш Альянс есть? Да, конечно. Можете все ко мне обратиться, и я посмотрю, кто тут активен, как себя ведет, насколько это ребята по правде заслуживают того, что о них можно помнить. Ну, да, по перепалке, которую они устроили, они быстро залетели в чат, начали там общаться, начали что-то выяснять свое с игроками по серверу своему. Они с 150 и 173 сервера. Вот тут требования довольно-таки минимальные, они активные ребята.
R4 и R5 у них точно активные, потому какое я вообще не активное видел и в каком количестве. То есть они там нас настрочили сообщений 400, что ли, за полчаса мы еще отсеивали, насидели и думали, давать им какие-то ограничения на спам или не давать вместе с Павлом, который ебака. И Иксон, который наблюдал, просто смеялся со всего этого и угорал. Мне потом тоже разнесло, так что все интересное, не пропускайте, заходите в наш телеграм-чат. Ну и побольше об этой АВ, ПД семье. Ну, ПД это, скорее всего, федерация, АВ семья. Ребята базируются, как я сказал, на 150 и 173 сервере. Регулярно забирают книги, об этом кричат лиги, то есть театры. Это многие кто делает, но пусть хвалится, это тоже хорошо. Не у всех сейчас получается забирать полностью театр. И напоминают они также на золотые времена, когда были базы по их требованию 70-100 миллионов силы. Ну и по убийствам там довольно-таки все легкие критерии. 90-100 тысяч убийств, думаю, можно сделать за 2 театра спокойно такое. Так что не сильно это и сложное. Ну и наличие обязательно 8-звездочного кораблика. У них требуется. Фермеров и мертвых душ они не терпят. Регулярно принимают участие. Всему научат, дадут возможность проявить себя, как они обещают, и просят написать игроку Спартану, либо же также в нашем телеграм-чате. На этом по новостям у меня все. Позже я сейчас запланировал сделать видео о том, как прошел эпик, что будет, как залутывать награды, что я получу и куда дальше пойду. Ведь у меня планы большие. Думаю дальше развиваться, пойти на молодняк и пойти на активный сервер более. Ну что-то более свеженькое. Потому что моя база 450 на золото 3 уже не тянет. Там донатеры даже появились свои 800 миллионов. Ну и в эпике не делать ничего. Так вот, чисто на энтузиазме довожу. С всеми прощаюсь, не до скорого. В описании также информацию я продублирую по поводу обновления. Всем спасибо, всем до свидания.